Всем привет! Сейчас сезон простудных заболеваний, поэтому сегодня я хочу поделиться своими некоторыми эффективными рецептами, как лечить первые признаки простуды, не допуская осложнений. Все мы знаем, что простуда – это переохлаждение организма. Если начать бороться с недугом на начальном этапе, то есть с первыми признаками заболеваний, то можно предотвратить воспалительный процесс в организме. Нам всем известны признаки заболевания, простудными заболеваниями. Это озноб, возможное повышение температуры, слабость и ломота в теле, сонливость, снижение активности, возможные головные боли. Но если приступить к своевременному лечению, то уже через сутки почувствуете себя здоровыми. В первую очередь необходимо как можно больше пить жидкости, даже если приходится это делать через силу. Это может быть чай с лимоном, чай с малиной. Это также может быть черная смородина, чай с медом, отвар шиповника, настой ромашки. Вода должна быть комнатной температуры. Если вы уже заболели, есть такое эффективное средство снизить течение заболевания. В этом нам поможет промывание носа раствором перекиси водорода и полосканием горла содой. Для этого полстакана теплой воды. Добавляем по 1 столовой ложке соли, желательно морской, столько же соды. Таким раствором промываем нос поочередно и полоскаем горло. От мучительного сухого кашля при простуде хорошо помогает народное средство из лука и чеснока. Нам понадобится 10 головок лука, 1 зубочек чеснока. Мы его пропускаем, это все очищаем, моем, пропускаем через мясорубку. Добавляем 1 литр молока в эту кашицу, перемешиваем и варим на медленном огне 30-45 минут. Затем добавляем 2-3 столовые ложки меда. Все хорошо перемешиваем. Такую смесь принимаем по 1 столовой ложке 3 раза в день. Обязательно только после еды, чтобы не пострадала слизистая желудка. Если простуда затянулась и появился кашель, противовоспалительным и отхаркивающим свойством от сильного кашля поможет свежевыжатый сок редьки. Для этого свежевыжатый сок черной редьки 1 часть смешиваем с 2 частями меда. Принимаем такой состав по 1 столовой ложке 3-4 раза в день. Также хорошим очень средством является при лечении начальной стадии простуды, которая снимает воспаление и боль в горле, это смесь в равных частях натертых лука, яблока и с добавлением меда. Принимать такое средство по 1 чайной ложке 3 раза в день. Очень также хорошо при простуде помогает ингаляции из лекарственных трав. Нужно закипятить воду с травами, налить в тазик, накрыться под тазиком махровым полотенцем и подышать 10-15 минут. Такой аромат из трав очень полезно и приятно вдыхать. После окончания процедуры необходимо одеть чистое сухое белье и лечь под одеяло. Такую процедуру необходимо делать на ночь, если у вас нет, конечно, высокой температуры. Уже утром вы почувствуете себя гораздо лучше. Если вокруг бушует эпидемия простудных заболеваний, есть очень простой и эффективный рецепт, который очень поможет справиться с вирусом. Это ингаляция с чесноком и луком. Для такой ингаляции обычный заварной чайничек внутри обдаем крутым кипятком, добавляем туда мелко нарезанный чеснок и лук, и через носик чайника нужно подышать этими испарениями. Такая процедура не даст опуститься инфекции в дыхательные пути. Деткам от насморка хорошо поможет свежий сок из черной редьки, разведенный в кипяченой теплой водичке в соотношении 1 к 1. Таким средством можно закапывать носик по 1 капле несколько раз в день. Чтобы избежать простуды и не заболеть, поможет ударная доза витаминов, которая защитит от простуды в период эпидемии. Есть такой рецепт. В аптеке необходимо купить аскорбиновую кислоту в порошках по 0,5 грамм. Пакет такого порошка растворить в воде, добавить мед и сахар.
Пить после еды по 1-2 грамма утром и вечером. Такой рецепт поможет не заболеть в то время, когда вокруг чихают и кашляют. В заключение могу сказать, что для быстрого выздоровления от простуды лечение нужно принимать комплексно, то есть пить отвары, полоскать горло, делать ингаляции. Тогда простуда пройдет быстро и без осложнений. Будьте здоровы! Спасибо за просмотр. Всем пока!